Сказка о потерянном времени. Автор Евгений Львович Шварц. Жил-был мальчик по имени Петя Зубов. Учился он в 3 классе 14 школы и все время отставал. И по русскому письменному, и по арифметике, и даже по пению. Успею!» — говорил он в конце первой четверти. «Во второй вас всех догоню!» А приходила вторая, он надеялся на третью. Так он опаздывал да отставал, отставал да опаздывал и не тужил. «Все успею да успею!» И вот однажды пришел Петя Зубов в школу, как всегда, с опозданием. Вбежал в раздевалку, шлепнул портфелем по загородке и крикнул: «Тетя Наташа, возьмите мое пальтишко!» А тетя Наташа спрашивает откуда-то из-за вешалок: «Кто меня зовет?» «Это я, Петя Зубов», — отвечает мальчик. «А почему у тебя сегодня голос такой хриплый?» — спрашивает тетя Наташа. «А я и сам удивляюсь», — отвечает Петя. «Вдруг охрип ни с того ни с сего». Вышла тетя Наташа из-за вешалок, взглянула на Петю, да как вскрикнет: «Ой!» Петя Зубов тоже испугался и спрашивает: «Тетя Наташа, что с вами?» «Как что?» — отвечает тетя Наташа. «Вы говорили, что вы Петя Зубов, а на самом деле вы, должно быть, его дедушка?» «Какой же я дедушка?» — спрашивает мальчик. «Я Петя, ученик 3 класса». «Да вы посмотрите в зеркало», — говорит тетя Наташа. Взглянул мальчик в зеркало и чуть не упал. Увидел Петя Зубов, что превратился он в высокого, худого, бледного старика. Выросла у него седая, окладистая борода, усы, морщины покрыли сеткою лицо. Смотрел на себя Петя, смотрел, и затряслась его седая борода. Крикнул он басом: «Мама!» и выбежал прочь из школы. Бежит он и думает: «Ну уж если мама меня не узнает, тогда все пропало». Прибежал Петя домой и позвонил 3 раза. Мама открыла ему дверь, смотрит она на Петю и молчит. И Петя молчит тоже. Стоит, выставив свою седую бороду, и чуть не плачет. «Вам кого, дедушка?» — спросила мама наконец. «Ты меня не узнаешь?» — прошептал Петя. «Простите, нет», — ответила мама. Отвернулся бедный Петя и пошел, куда глаза глядят. Идет он и думает: «Какой я одинокий, несчастный старик! Ни мамы, ни детей, ни внуков, ни друзей. И, главное, ничему не успел научиться. Настоящие старики — те или доктора, или мастера, или академики, или учителя. А кому я нужен, когда я всего только ученик 3 класса? Мне даже и пенсии не дадут, ведь я всего только 3 года работал. Да и как работал? На 2 да на 3. Что ж со мной будет? Бедный я старик, несчастный я мальчик. Чем же все это кончится?» Так Петя думал и шагал, шагал и думал, и сам не заметил, как вышел за город и попал в лес. И шел он по лесу, пока не стемнело. «Хорошо бы отдохнуть», — подумал Петя и увидел вдруг, что в стороне за елками белеет какой-то домик. Вошел Петя в домик, хозяев нет. Стоит посреди комнаты стол.
Над ним висит керосиновая лампа, а вокруг стола 4 табуретки. Ходики тикают на стене, а в углу горою навалено сено. Лег Петя в сено, зарылся в него поглубже, согрелся, поплакал тихонько, утер слезы бородой и уснул. Просыпается Петя, в комнате светло, керосиновая лампа горит под стеклом, а вокруг стола сидят ребята, 2 мальчика и 2 девочки. Большие окованные медью счеты лежат перед ними. Ребята считают и бормочут. 2 года, да еще 5, да еще 7, да еще 3. Это вам, Сергей Владимирович. А это ваша, Ольга Капитоновна. А это вам, Марфа Васильевна. А это ваши, Пантелей Захарович. Что это за ребята? Почему они такие хмурые? Почему кряхтят они и охают, и вздыхают, как настоящие старики? Почему называют друг друга по имени-отчеству? Зачем собрались они ночью здесь, в одинокой лесной избушке? Замер Петя Зубов, не дышит, ловит каждое слово, и страшно ему стало от того, что он услышал. Не мальчики и девочки, а злые волшебники и злые волшебницы сидели за столом. Вот ведь как оказывается устроено на свете. Человек, который понапрасну теряет время, сам не замечает, как стареет. И злые волшебники разведали об этом и давай ловить ребят, теряющих время понапрасну. И вот поймали волшебники Петю Зубова и еще одного мальчика, и еще 2 девочек, и превратили их в стариков. Состарились бедные дети и сами того не заметили, ведь человек, напрасно теряющий время, не замечает, как стареет. А время, потерянное ребятами, забрали волшебники себе. И стали волшебники малыми ребятами, а ребята — старыми стариками. Как быть? Что делать? Да неужели же не вернуть ребятам потерянной молодости? Подсчитали волшебники время. Хотели уже спрятать счеты в стол, но Сергей Владимирович, главный из них, не позволил. Взял он счеты и подошел к ходикам. Покрутил стрелки, подергал гири, послушал, как тикает маятник, и опять защелкал на счетах. Считал он, шептал он, пока не показали ходики полночь. Тогда смешал Сергей Владимирович костяшки и еще раз проверил, сколько получилось у него. Потом подозвал он волшебников к себе и заговорил негромко. «Господа волшебники, знаете, ребята, о которых мы превратились сегодня в стариков, еще могут помолодеть». «Как?» — воскликнули волшебники. «Сейчас скажу», — ответил Сергей Владимирович. Он вышел на цыпочках из домика, обошел его кругом, вернулся, запер дверь на задвижку и поворошил сено палкой. Петя Зубов замер, как мышка. Но керосиновая лампа светила тускло, и злой волшебник не увидел Пети. Подозвал он остальных волшебников к себе поближе и заговорил негромко. «К сожалению, так устроено на свете, от любого несчастья может спастись человек. Если ребята, которых мы превратили в стариков, разыщут завтра друг друга, придут ровно в 12 часов ночи сюда, к нам, и повернут стрелку ходиков на 77 кругов обратно, то дети снова станут детьми, а мы погибнем». Помолчали волшебники. Потом Ольга Капитоновна сказала: «Откуда им все это узнать?» А Пантелей Захарович проворчал:
Не придут они сюда к 12 часам ночи. Хоть на минуту да опоздают. А Марфа Васильевна пробормотала: да куда им? Где им? Эти лентяи до 77 сосчитать не сумеют, сразу собьются. Так-то она так, ответил Сергей Владимирович. А все-таки пока что держите ухо востро. И если доберутся ребята до ходиков, тронут стрелки, нам тогда и с места не сдвинуться. Но пока нечего время терять, идем на работу. И волшебники, спрятав счеты в стол, побежали, как дети, но при этом кряхтели, охали и вздыхали, как настоящие старики. Дождался Петя Зубов, пока затихли в лесу шаги. Выбрался из домика и, не теряя напрасно времени, прячась за деревьями и кустами, помчался в город искать стариков-школьников. Город еще не проснулся, темно было в окнах, пусто на улицах, только милиционеры стояли на постах. Но вот забрезжил рассвет, зазвенели первые трамваи, и увидел, наконец, Петя Зубов. Идет не спеша по улице старушка с большой корзинкой. Подбежал к ней Петя Зубов и спрашивает: «Скажите, пожалуйста, бабушка, вы не школьница?» «Что?» — спросила старушка сурово. «Вы не третьеклассница?» — прошептал Петя робко. А старушка как застучит на Петю ногами, да как замахнется на Петю корзинкой, еле Петя ноги унес. Отдышался он немного, дальше пошел. А город уже совсем проснулся. Летят трамваи, спешат на работу люди, грохочут грузовики. Скорее, скорее надо сдать грузы в магазины, на заводы, на железную дорогу. Дворники очищают снег, посыпают панель песком, чтобы пешеходы не скользили, не падали, не теряли времени даром. Сколько раз видел все это Петя Зубов, и только теперь понял, почему так боятся люди не успеть, опоздать и отстать. Оглядывается Петя, ищет стариков, но ни одного подходящего не находят. Бегут по улицам старики, но сразу видно, настоящие, не третьеклассники. Вот старик с портфелем, наверное, учитель. Вот старик с ведром и кистью, это маляр. Вот мчится красная пожарная машина, а в машине старик, начальник пожарной охраны города. Этот, конечно, никогда в жизни не терял времени понапрасну. Ходит Петя, бродит, а молодых стариков, старых детей, нет как нет. Жизнь кругом так и кипит. Один он, Петя, отстал, опоздал, не успел. Ни на что не годен, никому не нужен. Ровно в полдень зашел Петя в маленький скверик и сел на скамеечку отдохнуть. И вдруг вскочил. Увидел он, сидит недалеко на другой скамеечке старушка и плачет. Хотел подбежать к ней Петя, но не посмел. «Подожду», — сказал он сам себе, — «посмотрю, что дальше будет». А старушка перестала вдруг плакать. Сидит, ногами болтает. Потом достала из одного кармана газету, а из другого булочку с изюмом. Развернула старушка газету. Петя ахнул от радости. «Пионерская правда!» И принялась старушка читать и есть. Изюм выковыривает, а саму булочку не трогает. Кончила старушка читать, спрятала газету и булочку, и вдруг что-то увидала в снегу. Наклонилась она и схватила мячик. Наверное, кто-нибудь из детей, игравших в сквере, потерял этот мячик в снегу. Оглядела старушка мячик со всех сторон, обтерла его старательно платочком.
Встала, подошла не спеша к дереву и давай играть в трешки. Бросился к ней Петя через снег, через кусты, бежит и кричит: «Бабушка, честное слово, вы же школьница!» Старушка подпрыгнула от радости, схватила Петю за руки и отвечает: «Верно, верно, я ученица 3 класса, Маруся Поспелова. А вы кто такой?» Рассказал Петя Марусе, кто он такой. Взялись они за руки, побежали искать остальных товарищей. Искали час, другой, третий. Наконец, зашли во второй двор огромного дома и видят, за дровяным сараем прыгает старушка. Нарисовала мелом на асфальте классы и скачет на одной ножке, гоняет камешек. Бросились Петя и Маруся к ней. «Бабушка, вы школьница!» «Школьница», — отвечает старушка, «ученица 3 класса Наденька Соколова. А вы кто такие?» Рассказали ей Петя и Маруся, кто они такие. Взялись все трое за руки, побежали искать последнего своего товарища. Но он как сквозь землю провалился. Куда только не заходили старики. И во дворы, и в сады, и в детские кино, и в дом занимательной науки. Пропал мальчик, да и только. А время идет. Уже стало темнеть. Уже в нижних этажах домов зажегся свет. Кончается день. Что делать? Неужели все пропало? Вдруг Маруся закричала: «Смотрите, смотрите!» Посмотрели Петя и Наденька, и вот что увидели. Летит трамвай, 9 номер, а на колбасе висит старичок. Шапка лихо надвинута на ухо, борода развивается по ветру. Едет старик и посвистывает. Товарищи его ищут, с ног сбились, а он катается себе по всему городу и в ус не дует. Бросились ребята за трамваем вдогонку. На их счастье зажегся на перекрестке красный огонь. Остановился трамвай. Схватили ребята колбасника за полы, оторвали от колбасы. «Ты школьник?» – спрашивают. «А как же? Ученик 2 класса, Зайцев Вася. А вам чего?» Рассказали ему ребята, кто они такие. Чтобы не терять времени даром, сели они все 4 в трамвай и поехали за город к лесу. Какие-то школьники ехали в том же трамвае. Встали они, уступают нашим старикам место. «Садитесь, пожалуйста, дедушки, бабушки». Смутились старики, покраснели и отказались. А школьники, как нарочно, попались вежливые, воспитанные, просят стариков и уговаривают: «Да садитесь же! Вы за свою долгую жизнь наработались, устали. Сидите теперь, отдыхайте». Тут, к счастью, подошел трамвай к лесу. Соскочили наши старики и в чащу бегом. Но тут ждала их новая беда. Заблудились они в лесу. Наступила ночь, темная, темная. Бродят старики по лесу, падают, спотыкаются, а дороги не находят. «Ах, время, время!» — говорит Петя. «Бежит оно, бежит. Я вчера не заметил дороги обратно к домику. Боялся время потерять. А теперь вижу, что иногда лучше потратить немножко времени, чтобы потом его сберечь». Совсем выбились из сил старички. Но на их счастье подул ветер, очистилось небо от туч и засияла на небе полная луна. Влез Петя Зубов на березу и увидел домик в 2 шагах, белеют его стены. Светятся окна среди густых елок. Спустился Петя вниз и шепнул товарищам: «Тише, тише, ни слова,
Шш, за мной. Поползли ребята по снегу к домику, заглянули осторожно в окно. Ходики показывают без 12:05. Волшебники лежат на сене, берегут украденное время. «Они спят», — сказала Маруся. «Тише, тише», — прошептал Петя. Тихо, тихо открыли ребята дверь и поползли к ходикам. Без 1:12 встали они у часов. Ровно в полночь протянул Петя руку к стрелкам и раз, два, три закрутил их обратно, справа налево. С криком вскочили волшебники, но не могли сдвинуться и с места. Стоят и растут, растут. Вот превратились они во взрослых людей. Вот седые волосы заблестели у них на висках, покрылись морщинами щеки. «Поднимите меня!» — закричал Петя. «Я делаюсь маленьким, не достаю до стрелок. 31, 32, 33». Подняли товарищи Петю на руки. На 40-м обороте стрелок волшебники стали тряхлыми, сгорбленными старичками. Все ближе пригибало их к земле, все ниже становились они. И вот на 77-м и последнем обороте стрелок вскрикнули злые волшебники и пропали, как будто их и не было на свете. Посмотрели ребята друг на друга и засмеялись от радости. Они снова стали детьми. Чудом вернули они потерянное напрасно время. Они-то спаслись, но ты помни, человек, который понапрасну теряет время, сам не замечает, как стареет. Конец сказки.